하나님 말씀 마태복음 19장 26절부터 28절 말씀입니다. Слово Божье на сегодня от Матфея, глава 19, стихи 26 по 28. Читаем. А Иисус Господь сказал им, человеком Богу все возможно. Когда люди отвечают Ему, вот мы оставили все и последовали за тобой, что же будет нам? Иисус же сказал им, истинно говорю вам, что вы, последовавшие за мной, погибли, когда царь Сын Человеческий на престоле славы своей, сядете и вы на 12 престолах, судить 12 колен Израилевых. 아멘. 샬롬, 주님의 평화가 여러분 모두에 있기를 소망합니다. Шалом, да пребудет мир Божий со всеми нами. 아멘. 오늘 말씀을 보시면 주님이 자기를 따르는 제자들에게 새로운 세상이 올 것이다. 새로운 세상에 대하여서 이야기해주고 있습니다. В сегодняшнем тексте мы видим, что Иисус говорит своим ученикам, которые последовали за Ним, что наступит новое время. 주님은 제자들에게 새로운 세상이 오면 그동안 감추어졌던 인자의 영광이 드러날 것이다 라고 말씀하십니다. Господь говорит о том, что с наступлением нового мира откроется сокрытая до сего часа слава Сына Человеческого. 그리고 주님은 제자들에게 새로운 세상이 오면 자신을 따르는 제자들의 영광들도 드러날 것이다 라고 말씀하십니다. И говорит также о том, что с наступлением нового времени и ученики тоже удостоятся особой славы. 한마디로 주님은 지금 우리가 보고 있는 세상이 아니라 우리가 지금 보고 있는 세상이 아니라 보이지 않는 영적 세상이 있다는 것을 증거하고 있는 것입니다. Одним словом, Господь свидетельствует о невидимом, духовном мире, а не о том, что о мире видимом или земном. 존 버년이라는 철로 역정을이라는 책을 쓴 매우 유명한 사람이 있습니다. Проповедник Джон Буньян написал очень известную в нам книгу «Путешествие пилигрима». 한때는 이 철로 역정이라는 책이 성경 다음으로 많이 팔렸던 책이라고 말합니다. Было такое время, что эта книга была самая продаваемая в мире, после Библии. 그런데 이 철로 역정 다음으로 존 버년이 쓴 아주 유명한 책이 있는데 그 책 이름이 거룩한 전쟁이라는 책입니다. Среди его книг есть и еще другая, очень популярная, известная под названием «Духовная война». 이 책을 보시면 영혼성이라는 것이 나옵니다. В этой книге описывается город душа. 이 영혼성은 5개의 문을 가진 성입니다. И этот изумительный город имеет 5 ворот. 눈과 귀와 입과 코와 그리고 촉각의 문을 가진 성을 말합니다. Под названиями такими зрение, слух, уста, обоняние, ощущение. 존 버전은 이 영혼성 안에서 이루어지는 영적 전쟁을 웅장하게 묘사하고 있습니다. И эта книга грандиозно описывает духовную борьбу, которая происходит в этом городе душа. 우리는 우리 영혼 안의 세계 속에서 어떤 일이 일어나는지 깊이 알지 못하고 있습니다. Мы же с вами не можем заглянуть глубоко в нашу душу и не можем до конца узнать, что происходит в ней. 영혼성 밖에 있는 그 눈에 보이는 세계에 대한 관심이 우리를 지배하고 있습니다. Конечно, мы руководствуемся лишь интересами мира, видимого нашими глазами. 오늘 마태복음의 말씀을 보면 주님이 우리들에게 새로운 세상이 있다는 것을 알려주십니다. В данном слове сказано Иисусом, что есть новый мир. 우리가 보고 있는 세상 말고 보이지 않는 세상이 있다는 것을 알려주십니다. Он открывает эту удивительную истину о том, что есть еще иной, невидимый нами мир. 그리고 그 세상에 우리가 어떻게 참여할 수 있는지 알려주십니다. И обязательно он говорит о том, что каким образом будет наше участие в нем. 바라기는 오늘 말씀을 통해서 우리 영혼성 안에서 일어난 일을 잘 알 수 있기를 소망합니다. Я желаю искренне, чтобы мы обязательно хорошо разбирались, что происходит в этом духовном мире или в душе нашей. 16절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем 16 стих.
И вот некоторое я сказал ему: учитель благий, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную? 어떤 사람이 주님을 찾아왔습니다. Один молодой человек подошел к Иисусу. 이 사건은 마태복음, 마가복음, 누가복음에 다 기록되어 있습니다. Это событие описано в Евангелиях от Матфея, от Марка и от Луки. 그런데 성경은 이 사람의 이름이 무엇인지 증거하고 있지 않습니다. Однако Библия не называет имени этого человека. 다만 성경은 이 사람이 재물이 많은 사람이고 또 관리다라고 증거하고 있습니다. Просто в текстах упомянуто, что этот человек из начальствующих и был богат. 이 사람은 주님께 와서 선생님, 내가 무슨 선한 일을 해야 영생을 얻을 수 있습니까? 라고 물었습니다. И подошел такой человек к Господу и спросил: Учитель, что мне сделать, чтобы наследовать мне жизнь вечную? 그때 주님은 어찌하여 선한 일을 내게 묻느냐? 선한 이는 오직 한 분이시니라. 네가 생명에 들어가려면 계명들을 지키라라고 말씀하십니다. Вот тогда Иисус ответил: что ты меня называешь благим? Никто не благ, как только один Бог. Если хочешь войти в Царство Небесное, соблюди заповеди. 여러분, 주님이 왜 이렇게 말씀하셨을까요? Друзья, интересно, почему Господь сказал так? 분명히 하나님의 아들도 그리고 주님, 하나님 아들이신 주님도 선한 분이십니다. Естественно, Сын Божий Иисус тоже благой. 그럼에도 주님은 오직 선한 분은 한 분이시다, 하나님이시다라고만 말씀하십니다. Но тем не менее здесь подчеркнуто говорит, что вот один только Бог благ. 주님은 자신의 제자들 외에 다른 사람에게 자신이 하나님의 아들이요 그리스도라고 밝히지 않으셨습니다. Дело в том, что Господь не открывал свою сущность до конца перед людьми, кроме ученикам своим. 그리고 이 사람은 주님을 향해서 선생님이라고만 고백했을 뿐입니다. Ну, тем более этот человек обратился к Иисусу, да, вот, учитель. 아마도 이러한 사람에게 주님이 자신의 선함을 밝히실 필요는 없었을 것입니다. И, естественно, вот в такой ситуации Иисусу ничему было открывать всю свою сущность, благость. 그렇지만 주님이 자신의 선함을 부인하신 더 근본적인 이유가 있습니다. Но есть это более основательная причина, почему он отрицает свою благость. 이에 대해서는 조금 이따가 다시 말씀드리겠습니다. Об этом мы поговорим попозже. 어쨌든 주님은 이 사람에게 내가 생명에 들어가려면 계명들을 지키라라고 말씀하십니다. Одним словом, Господь сказал ясно этому человеку: если хочешь наследовать жизнь вечную, соблюди заповеди. 그러자 이 사람은 어느 계명입니까? 라고 묻습니다. И молодой человек спрашивает: какие заповеди? 여러분이 얼마나 당돌하고 교만한 질문입니까? Да, в его вопросе столько действительно наглости и, да, вот можно сказать, надменности. 이 사람은 자신이 이미 모든 계명을 다 지키고 있다고 스스로 자부하고 있었던 것입니다. Потому что этот человек был уверен, что им исполняются все заповеди как должно. 그래서 이 사람은 자신이 모르는 어떤 계명이 있는가 하고 묻는 것입니다. И здесь он уточняет у Господа: какие еще, может быть, такие, которых я не знаю? 그렇게 자신만만했던 사람에게 주님은 아주 기본적인 10계명의 말씀들을 말씀해 주십니다. И такому самодовольному, невежественному человеку Господь открывает, конечно, основные истины. 살인하지 말라, 간음하지 말라. Например, да, вот не убивай, не прелюбодействуй, 도둑질하지 말라, 거짓 증언하지 말라. не кради, не лжесвидетельствуй. 내 부모를 공경하라, 내 이웃을 내 자신과 같이 사랑하라. Почитай отца и мать, возлюби ближнего твоего, как самого себя. 예수님의 이 말씀을 들은 청년은 이렇게 대답합니다. Услышав такое, юноша отвечает. 20절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем об этом в 20-м. Юноша говорит: все это сохранил я от юности моей, чего еще не достает мне. 여러분, 이 사람의 고민을 들어보십시오. Друзья, давайте мы вникнем, да, в рассуждение этого человека. 이 모든 것을 내가 지켰는데 아직도 무엇이 부족합니까? Ведь я все исполняю, ну, чего еще не достает мне?
이 사람은 주님으로부터 너는 합격이다 라는 말씀을 듣고 싶었는지도 모릅니다. Возможно, он хотел услышать от Господа, да, что тест прошел успешно. 그만하면 당신은 영생을 얻을 수 있습니다 라고 칭찬을 주님으로부터 듣고 싶었는지 모릅니다. И хотелось услышать похвалу Господа, да вот, довольно всего этого тебе, будет тебе Царство Небесное. 그렇지만 이 사람에게는 아직도 자신에게 100% 구원의 확신이 없었습니다. Однако у этого молодого человека не было, знаете, стопроцентной уверенности в спасении. 영생을 얻기 위해서 뭔가 1% 부족한 것이 있다고 생각하였습니다. Он понимал и он думал, что все-таки для наследования жизни вечной вот не хватает чего-то на 1%. 영생을 위해서 자신은 99% 선한 일을 이미 채웠고 이제 부족한 1%의 선한 일을 하면 된다라고 생각했습니다. На 99% добрых дел я делаю, остается мне дополнить, да, вот один недостающий процент, думал он. 여러분 많은 성도들이 이와 같은 생각을 하고 주님 앞에 나오는 경우가 많이 있습니다. Друзья, многие, даже верующие, думают именно так и приходят к Богу. 예수를 믿는다고 하면서 100% 구원의 확신은 없습니다. Веруя в Иисуса Христа, у них нет стопроцентной уверенности в спасении своем. 뭔가 1%내 자신이 고쳐야 할 것이다라고 생각을 합니다. И думают, что все-таки у меня есть недостаток, который надо мне исправить. 무언가 1%더 선한 일을 하면 될 것이다라고 생각합니다. И по их мнению, да, достаточно будет мне дополнить этот недостающий 1% добрых дел. 그래서 다른 사람보다 더 열심히 교회를 다니고 더 열심히 봉사를 하면 될 것이다라고 말합니다. Думают и говорят, что вот нужно быть прилежнее в посещении церкви и, конечно, активнее в служении церкви. 그런데 더 열심히 교회를 다니면서도 여전히 자신 안에 100% 구원의 확신은 없고 뭔가 1% 부족한 것처럼 생각을 합니다. Однако вот, не оставляет, вот, знаете, какое-то вот сомнение или тревога, да, вот, что чего-то все равно мне не хватает на 1%. 여러분 왜 우리에게는 이러한 마음이 생각이 드는 것일까요? Друзья, как вы думаете, почему нас посещают вот такие мысли? 우리는 왜 나도 모르게 아직도 무엇이 부족합니까? 라고 주님께 묻게 되는 것일까요? Почему так? Действительно, не замечая даже сами того, говорим Господу, ну почему, чего не достает во мне? 그 이유는 다음 구절에 있습니다. Вот ответ мы найдем в следующем стихе. 우리 21절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем 21 вместе. Иисус сказал ему, если хочешь быть совершенным, пойди, ради имя Твое, и раздай и будешь иметь сокровища на небесах, и приходи, и следуй за мною. 여러분 주님은 이 사람을 어떻게 보셨습니까? Друзья, вот каким человеком увидел Иисус этого юношу? 내가 이 모든 계명을 다 지켰습니다라고 자신만만해하는 이 사람을 주님은 어떻게 보셨을까요? Вот как отнесся к этому человеку, самоуверенному, да, и сказавшему Иисусу, я все заповеди эти сохраняю с юности. 선생님, 제가 이미 99%는 다 준비했고 이제 1%만 채우면 된다고 생각하는 이렇게 말하는 이 사람을 향해서 주님은 어떻게 생각했을까요? Как оценил Господь этого молодого человека, который был уверен в том, что на 99% у меня все хорошо, осталось только да вот, самую малость, 1% дополнить. 저 같으면 용서하십시오. 웃기고 있네라고 비난했을지도 모릅니다. Я бы на месте Господа обличил бы его, сказал бы, не смеши. 그런데 마가복음을 보면 주님은 그를 보시고 사랑하시면서 말씀해 주셨다라고 기록하고 있습니다. Но в Евангелии от Марка есть такие слова, что Иисус полюбил его и сказал ему. 그거 무엇입니까? 그것이 무엇입니까? Интересно, что это? 네가 온전하려면 가서 내 소유를 팔아 간 사람들에게 나눠주고 그리고 와서 나를 따르라라고 말하는 것입니다. Если ты хочешь быть совершенным, да, вот, продай имение свое, раздай нищим
и потом следуй за мною. Вот что. 이것이 부족함이 없는 100% 영생의 사람의 모습이라는 것입니다. Вот это и есть образ, да, вот, отвечающего в полноте на все требования заповедей, то есть на 100%. 여러분, 여기서 오해하지 말아야 할 것이 자기 재산을 다 팔아서 가난한 사람이 나눠 주었기 때문에 100% 온전한 사람이 되었다라는 것이 아닙니다. Здесь недопустимо, знаете, ошибочное такое суждение, что этот человек продал полностью все свое имение и поэтому стал совершенным. 주님의 말씀의 핵심은 모든 재물보다도 주님을 더 사랑하라라는 것입니다. Суть, главная, слов Иисуса заключается в том, что возлюби Бога прежде всего, а не богатство свое, 주님을 따르라는 것입니다. и следуй за Господом. 다시 말씀드려서 예수님이 나의 주인이 되게 하라라는 것입니다. Иными словами, пусть Господь будет господином жизни твоей. 내가 나의 주인이 되지 말고 주님이 나의 주인이 되게 하라라는 것입니다. Не будь сам хозяином, а позволь Господу быть твоим господином. 내 마음으로 살지 말고 주님의 마음으로 살라라는 것입니다. Или живи, да вот не по воле своей, а по воле Господа. 그래야 100% 영생의 사람이 될 수 있다는 것입니다. Только тогда можно стать человеком, отвечающим всем требованиям заповедей на 100%. 내 마음이 아니라 주님의 마음이 되었을 때 우리는 1% 부족하지 않은 사람이 될 수 있다는 것입니다. Когда мы живем, да вот не по своим чувствованиям, а по чувствованию Господа, мы можем стать человеком, не имеющим этого недостающего на 1%. 여러분, 우리의 마음을 고친다고 해서 하나님 앞에 100% 영생의 사람이 될 수 있겠습니까? Сколько бы ни исправляли бы мы себя, да, вот, и не, вот, как говорится, терзали бы себя, добьемся мы того, что, да, вот, на 100% мы совершенны перед Богом. 우리가 아무리 선한 일을 많이 한다고 한들 우리 마음이 하나님 앞에 온전하게 될 수 있습니까? Можем ли мы стать совершенными перед святым Богом от того, что мы делаем, да, много добрых дел? 나를 포기하고 주님을 얻어야 하는 것입니다. Здесь необходимо отречься себя и полностью обрести Господа и Его чувствование. 온전하지 않은, 아무리 노력해도 온전할 수 없는 내 마음을 내려놓고 예수님이 나의 주인이 되셔야 하는 것입니다. Мы должны опустошить свою, да, вот, не поддающуюся никаким изменениям, да, вот, душу и полностью, да, вот, сдаться Господу. 왜냐하면 이것은 어쩌면 이건 굉장히 쉬운 일일 수 있습니다. Возможно, это, знаете, даже совершенно пустое, простое или легкое дело. 왜냐하면 내가 나를 고치는 게 아니라 그냥 주님의 마음을 선물로 받으면 되는 것이기 때문입니다. Потому что я не сам тружусь и истязаю себя, чтобы исправиться, а тут да полностью передаю себя в руки Господа. 그런데 우리는 끊임없이 나의 마음을 포기하지 못합니다. Однако мы просто не научились еще полностью, да, вот, опустошать или опорожнить свою душу. 이 부자처럼 어쨌든 이 잘난 나의 마음을 아주 잘난 좋아 보이는 내 마음을 고쳐서 부족한 한 가지를 더 채우려고만 합니다. И подобно этому богатому юноше, мы тоже пытаемся, знаете, самостоятельно трудиться, своими силами достигнуть до вот совершенства, восполнив недостающий 1%. 여러분, 우리의 마음을 고치고 노력한다고 해서 뭔가 하나 더 붙이고 뭔가 하나 선한 일 다 붙이고 오늘 착한 일 하나 더 붙인다고 해서 이것이 하나님 앞에 영생 얻을 수 있는 마음이 되는 게 아닙니다. Точно так же, да, вот, допустим, да, залатали что-то в нашей душе, да, ну, что-то такое, знаете, нехорошее, скверное, мы выгребли из души своей, да, вот, и что-то влили новое, это не даст результата такого, чтобы мы обрели жизнь вечную. 내가 부족한 한 가지를 생각하고 그것을 채운다고 해결될 수 있는 일이 아닙니다. Не так мы должны восполнять это недостающее на 1%. 그게 아니라 전체가 바뀌어야 되는 것입니다.
Здесь, знаете, необходимо вот преобразование всей сущности человека. 내가 아니라 주님이 내 안에 살아야 하는 것입니다. И не я должен жить кого-то, а Господь во мне должен жить. 22절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем вместе 22 стих. Услышав слово Сие, юноша пошел с печалью, потому что у него большое имение. 성경은 비로소 여기에서 이 사람이 재물이 많은 부자다라고 증거를 합니다. Наконец, в Библии именно на этом месте, да, вот, упоминается, что этот юноша богатый. 제가 막 넘겼습니다. 그렇지만 우리가 부자이기 때문에 구원을 받지 못했다라고 해석을 해서는 안 됩니다. Здесь просто, знаете, нужно быть очень тонкое такое правильное рассуждение. Не от того, что да, мы богаты, не будет спасения. 성경에서 구원을 받은 많은 사람이 부자였기 때문입니다. Потому что мы знаем, что в Библии очень много таких персонажей, которые, будучи богатыми, спасенные. 처음은 미약했을지라도 나중에는 큰 부자가 된 사람이 많이 있기 때문입니다. Вначале они были, конечно, да, вот малоимущими, скажем так, но впоследствии под Божьим благословением стали богатыми. 구약을 보면 아브라함도 그랬고 욥도 그랬고 요셉도 그랬고 다윗과 솔로몬은 하나님으로부터 이 땅에서 부의 축복을 부자의 축복을 받은 사람들이었습니다. Это благословенные Авраам, да, Иов, Иосиф, Давид. А Соломон вообще, да, кажется, был самым богатым, самым славным царем во всем мире. 신약에서는 삭개오도 부자였고 고넬료도 부자였습니다. А вот в Новом Завете Захей удостоился, будучи богатым, спасения. 그리고 우리가 잘 아는 사도 바울도 당시에 신분적으로나 학문적으로나 여러 면에서 실상은 부자였습니다. И апостол Павел, да, из Нового Завета, которого мы хорошо знаем, тоже был богат несоизмеримо, по учености своей, по положению своему и по служению особенно. 그래서 그는 이렇게 고백하죠. 내가 부한데도 있어 봤고 가난해도 있어 봤다. 이렇게 말할 수 있었던 것입니다. И поэтому он мог легко исповедовать, что да, я да, умею довольствоваться вот, и богатством, и бедностью. 성경은 이 사람을 처음부터 부자라고 소개하지 않고 예수님이 내 자손을 가난한 사람이 나눠주고 그리고 와서 나를 쫓으라고 말씀하신 다음에 이 사람을 부자라고 소개하고 있습니다. Почему-то, но в тексте об этом человеке вот, да, вот, не упоминается сначала, что он богат, но только после того, как Иисус повелел ему: продай имение, раздай нищим. 여기서 주님이 말씀한 부자는 단순히 재물이 많은 사람을 말하는 것이 아닙니다. Стало быть, Господь сейчас говорит здесь, богатым называет не того, который имеет много материального богатства. 여기서 말하는 부자는 부를 사랑하는 사람을 의미합니다. Богатый, да, вот, здесь имеется в виду тот, кто любит и в плену у богатства. 주님보다 재물을 더 사랑하는 사람을 의미하는 것입니다. Богатым здесь назван человек, у которого любовь к богатству преобладает над любовью к Богу. 포기하지 못하고 주님을 따르지 못하기 때문에 이러한 사람을 부자라고 말하는 것입니다. Назван богатым, потому что он не может отречься всего и последовать за Господом. 이 사람의 실상은 겉으로만 부자가 아니라 속으로도 하나님 앞에 나는 부족한 것이 없다라고 생각했던 그런 나쁜 의미의 부자였습니다. Человек же этот был в полном смысле, да, вот, богатым, да, даже в плохом смысле, потому что он же, да, вот, гордился своим богатством, да, и был уверен перед Богом, что нет в нем, как говорится, недостатка. 심령이 가난하지 않았던 사람입니다. Это был человеком, который не был нищим духом. 주님 앞에 내가 모든 계명을 다 지켰습니다. 한 가지만 더 지키면 될 것입니다라고 말할 만큼 나쁜 의미의 부자였습니다.
он был богатым в плохом смысле, настолько, что мог уверенно сказать Господу: я все соблюдаю и сохраняю, только мне не достает одного. 여러분 누가 부자입니까? Итак, друзья, кто богатый? 여러분 부자이십니까? Вы богаты, друзья? 이 세상 사람들에게 당신 부자입니까? 라고 말하면 거의 대부분은 아니다라고 말을 합니다. Когда спрашивают, вы богатый человек, то большинство из них отвечает нет. 한국 사람들도 보면 이제 조사를 했습니다. 당신 부자입니까? 라고 하면 약 1%만 나는 부자다라고 말한다고 합니다. И в Корее тоже провели опрос, и оказывается, только на 1% населения согласилось, что богатые. 그러면 그 사람은 구원받지 못하고 그 나머지 99% 모든 사람들은 다 구원을 받을 수 있는 것일까요? Тогда что? Только небогатые, остальные, то есть 99% спасутся, а эти богатые, составляющие 1%, никогда не будут спасены. 그렇지 않습니다. 주님이 말씀하시는 구원받지 못하는 부자는 주님보다 재물을 더 사랑하는 사람을 말하는 것입니다. Потому что здесь речь идет о таком богаче, который не отрекается от своего богатства, потому что любит больше его, чем Бога самого. 내가 가진 마음을 너무나 아끼고 사랑해서 주님이 주시는 마음을 선물로 받지 않는 사람을 의미합니다. Настолько ему жалко, расставаться своим «я» и своим богатством, что он отказывается изо всех сил от того, что дает ему Господь. 나는 부족한 게 없기 때문에 주님이 주시는 마음 그거 필요 없습니다라고 말하는 그런 사람입니다. Это человек, который уверенно говорит, что нет во мне никакого недостатка, поэтому нет мне нужды следовать за тобою, Господь. 만일 우리가 이 사람처럼 포기할 줄 모르고 자기를 포기할 줄 모르고 주님을 쫓지 않는다, 따르지 않는다면 우리도 이 사람과 같은 부자가 될 수 있는 것입니다. Если мы тоже не отрекаемся от себя и не отрекаемся от скромного имения своего, то совершенно ничем не отличаемся от этого богача. 내 재산이 얼마 없을지라도 잘 살지 못할지라도 자신을 포기할 줄 모르고 주님을 따르지 않는 주의 마음을 선물로 받지 않는다면 그 사람은 이 사람과 같은 부자가 되는 것입니다. Пусть у него имение самое скудное или скромное, но он держится за него крепко и не отрекается себя, и не следует за Господом. Значит, этот человек, богатый, подобный этому юноше. 여러분, 우리는 자기를 비우고 주님의 마음으로 살아야 합니다. Друзья, нам следует опустошить себя и наполнять себя чувствованием Господа. 그때 내 마음이 아니라 주님의 마음으로 살게 될 때 그때 우리는 하나님 앞에 당당할 수가 있는 것입니다. Только тогда, когда мы живем по чувствованию Господа, можем быть уверенными перед Богом. 내 마음이 아니라 주님의 마음이 되었을 때 우리는 거룩한 하나님을 향해서 담대하게 나아갈 수가 있는 것입니다. Потому что ведь у нас меняется все и мысли, и сущность, поэтому мы можем быть, конечно, уверенными и смотреть прямо в глаза Богу, как говорится. 주의 마음이 아니라 내 마음으로 살면요, 우리가 아무리 노력할지라도 여전히 나는 부족한 무엇인가 있는가 두려워하면서 살게 되는 것입니다. Когда живешь своими чувствованиями, то все равно тебя постоянно преследует тревога и недовольство собою, и чувствуешь, что все-таки у меня есть недостаток. 그렇다면 주님의 마음으로 사는 게 무엇일까요? Итак, что такое вообще жить по чувствованию Господа? 16절, 17절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем вместе 16 и 17 стихи. И вот некто, подойдя, сказал ему: «Учитель, что делать доброго, чтобы иметь жизнь вечную?» Он же сказал ему: «Что ты начинаешь меня говорить? Никто не знал, только один Бог. Если же хочешь иметь жизнь вечную, соблюди заповеди». 여러분,
주님은 자신이 선한 분임에도 불구하고 하나님 아버지 앞에 자신의 선함을 부인하셨습니다. Друзья, Господь, являясь благим, да, но как бы отрекается, что ли, от своей благости перед Богом Отцом. 주님의 마음은 하나님 아버지 앞에 자신을 비우는 마음입니다. Дело в том, что Иисус с самого начала всегда, да, вот, умолял себя перед Богом Отцом. 주님은 자신의 마음이 아니라 하나님 아버지가 주시는 성령으로 사셨던 분입니다. Господь, Он всегда жил не по своей воле, Он всегда жил и творил по силе Святого Духа. 여러분, 주님도 하나님이시잖아요. Вот, Господь, Он же Бог. 그가 이 땅에 내려오셔서 그 자기의 마음으로 사셔도 됐을 것입니다. Вот когда Он пришел на эту землю, Он имел, как говорится, полную власть, что ли, жить, да, вот, по своей воле. 자신이 하고 싶은 말을 할 수도 있었을 것입니다. И мог говорить везде и всюду то, что хотел говорить. 그러나 주님은 그렇게 하지 않으셨습니다. Но Господь никогда такого не допускал. 자신을 비우고 성령이 주시는 마음으로 사셨습니다. Он всегда умолял себя перед Отцом и действовал под руководством Святого Духа. 자기가 하는 말이 아니라 자기 안에서 하나님이 말씀하는 것을 말씀하셨습니다. Он изрекал именно то, что Бог говорил ему через Святого Духа. 성경은 우리에게 이러한 주님의 마음을 품으라라고 명령합니다. Библия повелевает нам, чтобы мы имели такие же чувствования. 주님의 마음을 선물로 받으라라고 말씀합니다. Да, и предлагает, да, вот, получайте в дар чувствование Господа. 우리 빌립보서 2장 5절부터 8절 말씀 함께 읽겠습니다. Читаем вместе Филиппийцам 2 с 5 по 8. «Ибо мы те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божьим, не почитал быть равным Богу, но уничтожил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным человеком и появив став как человек, смирил себя и послужил даже до смерти и смерти крестной». 여러분, 주님의 마음을 보십시오. Друзья, обратите внимание на чувствование Господа. 주님은 하나님이시면서도 하나님 아버지와 동등됨을 취하지 않으셨습니다. Будучи Богом, да, Иисус никогда не претендовал на равенство с Богом Отцом. 그런데 이러한 그리스도의 마음은 처음만이 아니라 그의 전 인생을 지배합니다. И такое отношение его проявлялось не только в начале его земной жизни, но на протяжении всей жизни. 그리스도께서 사람이 되셨을 때에도 하나님과 동등됨을 취하지 않으셨습니다. И став, да, вот, и приняв образ человека, Иисус не претендовал на равенство с Богом. 그리스도께서 사람과 함께 고난을 받으실 때도 사람과 함께 고난을 받으실 때도 하나님과 동등됨을 취하지 않았기 때문에 그렇게 하신 것입니다. И когда Он страдал и умирал, Иисус не прибегнул к своей божественной силе. 그리고 그리스도께서 십자가에 죽으실 때도 하나님과 동등됨을 취하지 않았기 때문에 그가 십자가에 죽으신 것입니다. И потому как Он, да, вот, не претендовал на это равенство вот, с Богом, Отцом умер на кресте добровольно. 그리스도는 처음부터 끝까지 그가 아기로 태어날 때부터 죽으실 때까지 하나님과 동등됨을 취하지 않았기 때문에 그렇게 사신 것입니다. Иисус, Он от начала до конца, то есть с самого дня рождения, да, вот, и до конца своей жизни на этой земле, да, вот, Он всегда умолял себя. 그리고 이 그리스도의 이 마음은 어제나 오늘이나 영원토록 동일하십니다. И такое чувствование Иисуса, что вчера, что сегодня, что вовеки, тоже. 선한 분은 오직 하나님 한 분이시다라는 마음으로 그는 하나님 아버지 앞에 자기를 비우셨습니다. Сознанием, что вот благ только один Бог, всегда Он умолял себя. 그랬기 때문에 하나님 아버지의 선하심과 하나님 아버지의 생명이
주님 안에 충만히 있을 수 있었던 것입니다. И поэтому, да, вот, Господь, да, вот, Он представлял собою полноту благости и жизни Бога Отца. 여러분, 우리가 서로 사람을 대할 때 선한 분은 오직 하나님 한 분뿐이다라는 그러한 마음으로 사람을 대할 수 있기를 바랍니다. Я желаю, чтобы мы всегда относились друг к другу таким сознанием, что благ только один Бог. 그렇게 되면 모든 사람을 대해서 온유하게 대할 수 있습니다. Тогда, наверное, мы сможем действительно относиться ко всем вот, да, вот, милосердно. 선한 분은 오직 하나님 한 분뿐이다라는 그런 마음을 품을 때 비로소 하나님의 사랑이 우리 안에 가득하게 채워지는 것입니다. И когда мы изменим, да, свое сознание, да, вот, то, конечно, будем наполняться Божьей любовью. 그런데 나는 선한 사람이야 라는 마음을 품는 그 순간부터 사람을 향해서 비난하기 시작하고 분노하기 시작합니다. Но с того момента, когда человек, да, вот, считает себя благим и считает себя, да, вот, лучше других, то, конечно, начинается и унижение, оскорбление и так далее. 좋아 보이지만요, 뭔가 열심히 노력하는 사람 있지 않습니까? Вот есть люди, которые, да, вот, очень активны по сравнению с другими. 되게 열심히 하는 것 같지만 그러나 그 마음의 중심을 보면 하나님만이 선한 분이다라는 게 아니라 나도 선한 사람이다라는 그런 깊은 교만이 있는 사람들이 있습니다. И вот если приглядеться, да, то мы заметим, что среди таких есть люди, которые, да, вот, все-таки считают себя вот, лучше других, да, вот, благими. 그런 사람은 저를 포함해서 하는 얘기입니다. Вот, среди таких, да, вот я тоже. 그런 마음이 있기 시작하면 열심히 일하는 게 오히려 더 독이 됩니다. Вот если с таким сознанием, да, вот, проявлять активность, да, и стараться, то это все обратится в яд. 여러분, 주님이 가졌던 이런 완전한 마음을 이 부자 청년에게도 주시고 싶었습니다. Господу очень хотелось, знаете, вселить свое чувствование этому юноше. 왜 그렇게 불안불안한 네 마음으로 살려고 하는가? Ну почему ты, да, вот, хочешь жить, да, в беспокойстве и тревоге? 네 마음을 고친다고 해도 소용이 없다. 완전할 수 없다. Сколько ты не трудись над собою, да, вот, не добьешься совершенства. 나처럼 완전한 하나님 아버지의 마음을 내가 네게 주겠다. И поэтому я готов тебе, да, вот, дать вот, совершенную, да, чувствование, как у Бога Отца. 그러니 자신의 마음을 버리고 나의 마음으로 살아. Поэтому опустоши свое нутро, да, вот, и прими мою душу. 여러분, 성도는 이 완전하고 이 보배로운 그리고 이 지혜와 지식이 충만한 그리스도의 마음을 누릴 줄 알아야 되는 것입니다. Верующие всегда должны уметь видеть всю ценность, да, вот, жизни во Христе. И, конечно, всегда должны, да, вот, видеть вот эту животворящую силу в чувствовании Иисуса. 아이가 놀다가 흙을 입에다 넣으면 부모는 그걸 입에서 뱉으려고 뺐지요. Но когда ребенок вдруг возьмет, да, грязь в рот, конечно, родители начнут, да, вот, спасать его. 부모는 아이에게 좋은 것을 입에 넣어주고 싶어 하지요. Всякий родитель желает только добра детям своим. 이처럼 주님은 우리 속에 더럽고 그리고 부족한 우리의 마음을 버리게 하시고 오직 그리스도의 마음을 주시기를 원합니다. Точно так же наш Господь хочет, чтобы мы опорожнили свое загаренное нутро и наполнились, да, вот, Христовым чувствованием. 사람이 변하지 않는다라고 흔히들 말합니다. Обычно говорят, что люди не меняются. 그 사람은 원래부터 그러니까 그냥 내버려둬라고 사람들은 말합니다. И советуют друг другу, да оставьте его, он изначально такой. 혹은 반대로 나도 그냥 나대로 살 테니까 내버려둬라고 말하기도 합니다. Или же, да, сам говорит, да, заявляет, да, вот, оставьте меня все в покое, знаю, как мне жить.
이 말은 어떤 면에서는 맞고 어떤 면에서는 틀립니다. Ну, с одной стороны, может быть, это правильно, но с другой вряд ли. 모든 사람이 죄인이고 하나님의 영광에 이르지 못한다는 것은 진리입니다. Да, истина есть истина, да, все люди грешны и лишены славы Божьей. 모든 사람은 죄인이기 때문에 스스로 절대 변할 수가 없습니다. Грешны, поэтому сами не могут изменить себя. 이러한 점에서 사람은 변하지 않습니다. И в этом вопросе или плане люди не меняются. 그렇다고 성도가 내 인생을 포기하고 그냥 내버려 두면 안 되는 것입니다. Но из-за этого да, верующий не должен сдаваться вот, и вот, предать себя произволу судьбы. 그렇다고 나는 원래 그래 라고 상관하지 마라 라고 말해서는 안 되는 것입니다. И не должен человек, верующий, объявлять себе такой приговор, что я останусь таким, какой есть. 왜냐하면 사람은 변하지 않지만 우리에게는 주님이 있기 때문입니다. Потому что, ну пусть люди не меняются, но зато ведь есть Господь у нас. 사람이 나는 아무리 고쳐도 소용이 없다는 것을 알고 변할 수 없다는 것을 알고 나를 버리고 주의 마음을 품으면 그는 전혀 새로운 사람이 될 수 있는 것입니다. Человек, который осознает себя как существо, не поддающееся изменению, да, вот, сдается, как говорится, да, и предает себя да, вот, в руки Господа, то обязательно произойдут перемены. 누가 사고가 나서 다리가 부러졌는데 그것을 그냥 내버려두는 사람이 어디 있습니까? Вот сломана нога в аварии, да кто действительно махнет рукой на ногу свою? 병원에 가서 고치려고 하지 않겠습니까? Он обратится к врачу и начнет лечить ее. 이처럼 내 마음은 절대 변할 수가 없어. 그거 포기하는 사람은 어리석은 사람이 되는 것입니다. Точно так же, кто вот забил, как говорится, да, вот гвоздь по этой теме, да, я не поддаюсь изменению, это просто глупый человек. 하루빨리 내 마음을 버리고 주의 마음을 품어서 고침을 받아야 되는 것입니다. Самое лучшее для него это как можно скорее да, вот, опустошить себя и прибегнуть или прийти к вот, чувствованиям Христа. 여러분 딱 하루만 내가 예수님이 된다면 나는 어떻게 변하게 될까요? Представьте себе такое, да, ну всего лишь на один день, да, вот ты стал бы Иисусом. Что произошло бы? 하루 24시간 동안 내 마음을 멀리 휴가를 보내버리고 예수님의 마음을 품고 살면 나는 어떻게 변할까요? Вот, на 24 часа ты отправил свою, как говорится, душу да, далеко в отпуск и живешь ты да, этот день да, сознанием Иисуса. То что произойдет? 예수님의 마음으로 침대에서 일어나 Вот сознанием Иисуса встаю с постели, 예수님의 마음으로 신을 신고 밥을 먹는다면 나는 어떻게 변화되었을까요? вот сознанием Иисуса я обуваюсь, сажусь за стол, то что произойдет? 예수님의 마음으로 가족을 대하고 예수님 마음으로 전화를 한다면 나는 어떻게 변화되어 있을까요? И вот, да, вот с чувствованием Иисуса Христа я обращаюсь с семьей своей, вот, и да, вот, работаю, то что произойдет в моей жизни? 예수님의 마음으로 일을 한다면 우리의 삶은 어떻게 변화될까요? Вот я вот, да, вот на работе, да, и во всех сферах своей жизни, да, поступаю сознанием Иисуса, то изменится моя жизнь. 많은 것이 변화되어질까요? Вот, намного ли изменится в моей жизни? 다른 사람이 나를 알아줄까요? Вот люди, да, заметят это и будут ли узнавать меня? 혹은 갑자기 모든 어려움들이 해결되고 그리고 내 소원이 막 이루어질까요? Или же разрешатся все мои да, проблемы, да, вот, и моя жизнь вообще да, вот, преобразится. 포기하지 맙시다. Не будем сдаваться. 우리가 예수님의 마음으로 살아가면 하나님이 어떤 축복을 우리에게 부어줄지는 우리는 아무도 상상할 수 없는 것입니다. Никто из нас не сможет даже вообразить, какое благословение да, вот, изольет на нас Бог, если мы да, вот, отречемся себя и полностью предадим себя в руки Господа. 나를 통해서 그리스도의 형상이 나타나게 되면 나를 바라보는 사람들의 눈도 달라질 것입니다. Если моя жизнь будет отражать образ Иисуса Христа, то, конечно, отношение их ко мне тоже изменится. 하나님이 그리스도의 마음을 품은 당신에게 축복을
부어 주실 것이 틀림이 없습니다. И тут, конечно, безо всякого, Господь обязательно благословит такового. 그렇지만 그리스도의 마음을 품을 때 우리의 눈은 내 밖을 영원성 밖을 쳐다보는 게 아니라 영원성 안에 어떠한 일이 있는가를 볼 줄 알아야 됩니다. Но здесь очень важно, мы должны, да, вот, смотреть, да, вот, не на изменения вокруг меня или, да, вот, окружающего мира, а вот на то, что происходит во мне. 내 영원성 안에 왕으로 통치하고 있는 그 예수 그리스도의 영광을 보고 기뻐할 수 있어야 합니다. Мы обязательно должны увидеть, да, славу Господа, восседающего во мне. И, конечно, радоваться этому. 그래야 우리는 그리스도의 마음으로 계속해서 살아갈 수 있는 것입니다. И таким образом, шаг за шагом, мы можем, да, вот, жить и вот, преобразоваться в образ Иисуса Христа. 사도 바울은요 자신 안에 있는 예수 그리스도의 심장을 빌립보 성도들에게 자랑합니다. Апостол Павел, например, хвалился перед филиппийцами сердцем Иисуса Христа, которое билось в нем. 우리 빌립보서 1장 8절부터 11절 말씀 함께 읽겠습니다. Прочитаем филиппийцам 1 с 8 по 11. Бог свидетель, что я люблю всех вас любовью Иисуса Христа. И молюсь о том, чтобы любовь ваша еще более возрастала в познании и всяком чувстве, чтобы, познавая лучшее, вы были чисты и неприкосновенны в день Христов, исполненные плодов праведности Иисусом Христом, славу и похвалу Божию. Аминь. 내 안에 그리스도가 있는 것을 상상해 보십시오. Друзья, представьте себе, что во мне живет Иисус. 그 지식과 사랑과 은혜 모든 보배로운 것이 가득한 것을 볼 수가 있습니다. И мы тогда увидим, что и любовь, да, вот, и познание, да, и разумение, да, вот, действительно, изобилие будут в нашей жизни. 내가 아니라 그리스도의 마음 때문에 의의 열매들이 막 맺기 시작할 것입니다. И плоды, да, вот, завяжутся не благодаря мне, а благодаря чувствованию Иисуса Христа. 내 영혼성 안에는 이 마음의 정원이 얼마나 아름다운가를 보십시오. Вот, загляните в свою душу, да, вот, какой красивый сад разбит в ней. 지난 한 주간은 아침부터 저녁까지 이 밖에 정리를 했습니다. На протяжении всей вот прошлой недели, да, вот я вот на улице делал работу разную. 제 얼굴을 보시면 여기저기에 뭔가 좀 이렇게 상처가 이렇게 좀 거뭇한 것도 있고 부은 것도 있을 것입니다. Ну, вы, наверное, на моем лице, да, видите отпечатки, как говорится, вот, какие-то там ранки у меня есть, и пятна тоже появились лишние. 멀리서 제 아내도 마찬가지입니다. Вот, моя жена тоже. 이 러시아 목이 독합니다. 러시아 목이. Представляете, комары такие прямо кровожадные, красивые. 그냥 풀을 베고 밤에면 엄청나게 막 와서 막 물어듭니다. Вот, когда, да, вот косишь или что делаешь, они налетают, прямо облепляют тебя. 아침과 낮은 뜨거우니까 아침과 저녁에 이렇게 풀을 막 베었습니다. Ну, днем, да, вот жарко, и поэтому по утрам и вечерам вот мы косили, там убирали. 네, 우리 성도들과 함께 꽃을 심기 위해서 이렇게 준비하려고 했던 거죠. Ну, я, конечно, хотел подготовить, да, место и почву для посадки цветов вместе с вами. 땅 밑에 보면 막 잡초의 뿌리가 너무 많이 있었습니다. Конечно, очень много, да, вот под землей корней, да, вот разных растений. 거기다 그냥 심어봐야 소용이 없잖아요. Вот, надо, конечно, да, вот выкопать эту землю, да, убрать эти корни, потому что бесполезно сажать на такую почву. 막 땅 뒤집고 그 안에 뿌리 뒤집는 건 제가 하고 뿌리 하는 건 대학이가 다 했습니다. Вот, я, конечно, копал, а вот самонем ходила за мной, да, вот, и выбирала вот эти, да, вот, корешки. 쉬운 일은 아니더라고요. А оказывается, эта работа достаточно трудная. 저 뒤에 컨테이너 앞에 새로 이렇게 큰
정원을 만들려고 하고 있습니다. Вот мы же планируем, да, вот перед контейнером разбить, да, вот цветник. 집사님께 세트가 그거 사가지고 땅을 이렇게 하면 좋은 땅은 남고 이렇게 나쁜 건 다 버릴 수 И 있잖아요. еще хотим, да, вот просеять эту землю, да, вот через сетку, чтобы была такая, да, хорошая осталась, а вот эти всякие примеси удалились. 그것도 쉬운 일은 아니에요. Вот это тоже нелегкая работа. 참 저는 이제 비 오는 그러니까 좋은 해 뜨는 날보다 바람 부는 날을 너무 좋아하게 되었습니다. Вот, и представляете, мне теперь больше нравится, да, вот, когда ветер есть. 바람 부는 날은 모기가 이게 안 옵니다. Я заметил, что в ветреный день, да, вот, нету комаров. 어제 비가 왔는데 비 오는 날에도 모기가 막 엄청 물더라고요. Вот, и заметил, что когда дождь идет, да, вот, все равно, вот, комаров много. 이거 아무리 고개를 흔들고 도망가도 소용이 없습니다. Вот, как бы я вот не мотал головой своей, они даже, да, вот, не улетают. 이렇게 잡으면 피가 막 나옵니다. Я хлопал себя и прямо, знаете, брызгами крови. 주님께 주님 그냥 땅 그냥 새로 만들어 주십시오. И молился, чтобы Господь обновил эту землю. 내가 아무리 고친다 해도 소용이 없을 것 같습니다. Вот, как бы я вот, да, вот тут не трудился, вот, не исправлял, да, вот, наверное, нету толку. 여러분 다 아시겠지만 지금 한번 친다고 해도 또 해야 됩니다. 계속 해야 됩니다. Да, постоянно нужно действительно и косить, да, вот, и пропалывать. 우리의 인생이 그런 Вот такова наша жизнь. 우리의 마음으로는요 아무리 잡초를 뜯고 한다 해도 우리 마음에서는 그 나쁜 뿌리들이 계속 자랍니다. Сколько ты, да, вот, не ковыряйся вот, в своей душе, да, вот, не удаляй вот эти сорняки и так далее, да, все равно надо с помощью Господа. 주님의 마음, 새 마음을 받아야 하는 것입니다. И, конечно, здесь нужно обязательно да, вот, принять новое чувствование, то есть чувствование Господа. 주님은 자기를 따르는 제자들에게 새로운 세상을 소개해 주십니다. И так Господь да, предлагает вот, своим ученикам, которые последовали за Ним, вот, новый мир. 마태복음 19장 28절 말씀입니다. Читаем 19 от Матфея, 28. Иисус же сказал им: истинно говорю вам, что вы, последовавшие за Мною, по прибытии, когда сядет Сын Человеческий на престоле славы Своей, сядете и вы на 12 престолах судить 12 колен Израилевых. Аминь. 여러분 새로운 영적 세상을 보십시오. Друзья, вот будем взирать на новый мир, духовный мир. 지금은 감추어져 있지만 주님은 이미 보좌 위에 앉아 계십니다. Да, пока, да, вот эта слава сокрыта, но Господь уже восседает на престоле Своем. 지금은 우리 믿음을 가지고 있는 성도들에게 찬양을 받고 있지만 우리들로부터 찬양을 받고 있지만 그때가 되면 모든 것이 밝혀지고 온 세상에게 찬양을 받을 것입니다. Пока Господь восседающий, да, славу принимает от нас, святых. Вот, но наступит время, да, тогда вот, да, вот, все взоры будут обращены к Иисусу, и Он будет прославлен всеми в этом мире. 여러분 주님은 모든 것을 하실 수 있는 왕이십니다. Друзья, наш Господь, Он царь всемогущий. 모든 것이 그 앞에 무릎을 꿇습니다. И всякая тварь да преклонит колено свое перед Ним. 주님의 나라는 모든 것을 이기는 나라이십니다. И царство Его, царство, да, вот, непобедимое. 성도는 이러한 하나님의 나라를 주님의 나라를 받아들이는 것입니다. И верующие вот такое царство, да, вот, принимают, да, вот, в себя. 그리고 주님과 함께 세상을 심판할 수 있는 우리가 되게 되는 것입니다. И в итоге мы сядем вместе с Господом судить этот мир. 여러분, 우리의 마음의 세계는요, 이 우주보다 더 넓고 깊습니다. Друзья, мир нашей души гораздо шире и глубже, чем Вселенная. 새 세상에 오면 우리 마음의 세계가 숨겨지지 않고 나타날 것입니다. С наступлением нового мира
да, вот, наш внутренний мир тоже да, не закроется, а наоборот да, раскроется. 여러분 주님의 마음으로 품기를 살기를 원합니다. И поэтому я искренне желаю, чтобы вы всегда да, вот, с удовольствием да, вот, принимали чувствование Господа. 우리 안에서 주님이 왕이 되시고 영적 전쟁에 승리하시고 아름다운 나라를 세워 주실 것입니다. Вот тогда Господь будет царствовать в нас, и Его победа в духовной борьбе будет нашей победой, и засияет Царство Божье в нас. 우리의 속 사람을 날마다 새롭게 하실 것입니다. А наш внутренний человек будет обновляться со дня на день. 기도하시겠습니다. Аминь. Молитва. 하나님 아버지 감사합니다. Отец наш Небесный, благодарим Тебя. 완전할 수 없는 우리의 마음을 버리게 하시고 또 주님의 완전한 마음을 주심을 감사합니다. Ты, Господи Боже, настолько милостивый, предлагаешь, Господь, опустошить нам свою несовершенную душу, чтобы мы могли наполниться Твоей совершенной душою. 주님 한 가지를 더 지켜야 하는 그런 마음으로 살지 않게 하시고 오직 완전한 주님의 마음을 품고 살게 하여 주옵소서. Господи, помоги нам, чтобы мы не пытались сами своими силами восполнить недостающие на 1%, а наоборот, постоянно, Господи Боже, предавали себя Тебе и наполняясь Твоим чувствованием. 그래서 조금의 의심도 없이 구원의 확신을 가지고 살아가게 하여 주옵소서. И таким образом мы обрели стопроцентную уверенность в своем спасении. 감사합니다. 예수님의 이름으로 기도합니다. Благодарностью молимся во имя Иисуса Христа. 아멘.